В этом видео вы узнаете 3 способа, как удалить дубликаты. Это распространенная задача по очистке данных. С вами Шлычков Константин, и мы снова говорим про Excel. Для начала разберемся, что такое дубликаты. Дубликатами являются те строки, в которых все данные совпадают. Посмотрите, к примеру, на таблицу, и вы увидите, что выделенные строки полностью совпадают. Есть такие строки, которые могут совпадать не полностью. Например, рассмотрим вот эти две строчки, хлебцы мультизлаковые. Мы видим, что часть данных совпадает, но код и дата не совпадают. Соответственно, эти данные мы не считаем дубликатами. Смотрите, сейчас я скопирую таблицу, чтобы вам показать разницу после удаления дубликатов. В вашем случае, скорее всего, этого делать не нужно, если вы не хотите сохранить исходную таблицу. Итак, я выделяю таблицу, копирую и вставляю ее рядом. Теперь, чтобы удалить дубликаты, нам нужно выделить все столбцы таблицы. Нажимаем на первый столбец таблицы, проводим кнопкой мыши и отпускаем на последнем столбце. Далее переходим на вкладку «Данные» и находим инструмент «Удалить дубликаты» в разделе «Работа с данными». Нажимаем на нее. И Excel нам предлагает выбрать столбцы, данные из которых будут считаться дубликатами. В большинстве случаев нам нужно оставлять все галочки. Если ваша таблица содержит заголовки, то вы оставляете галочку «Мои данные содержат заголовки». Если заголовков нет, то вы такую галочку убираете. И далее нажимаем на кнопочку «Ок». Excel выводит сообщение о том, что он удалил 2 повторяющиеся записи и оставил 12. Нажимаем «Ок» и видим, что таблица сократилась на 2 записи. Я удалил дубликаты с помощью функции «Удалить дубликаты». Но бывают ситуации, когда нам нужно оставить исходную таблицу, и таблицу без дубликатов нужно сделать обновляемой. То есть, представляете, вы изменяете исходную таблицу, и обновляемая таблица тоже изменяется. Рассмотрим этот вариант. Это второй способ удаления дубликатов. Щелкаем на любую ячейку в таблице и переходим на вкладку «Данные», и мы будем создавать запрос Power Query. Нажимаем кнопочку «Из таблицы» в разделе «Скачать и преобразовать». Power Query предлагает диапазон данных. Он в нашем случае совпадает с таблицей. Нажимаем на «Ок», и открывается специальный редактор Power Query. Все данные из таблицы загружаются в этот редактор. Смотрите, следующим шагом мы удалим дубликаты в запросе Power Query и обратно вернем ее в Excel, наш привычный лист. Таким образом, когда исходная таблица будет меняться, запрос к Power Query можно будет повторно применить, и результирующая таблица без дубликатов обновится. Что мы делаем? В Power Query есть специальная функция удаления дубликатов. Мы выделяем все столбцы, нажимая на кнопочку Ctrl-A. Наводим мышкой на любой из столбцов, нажимаем правой кнопочкой, переходим к разделу «Удалить дубликаты». Все, дубликаты удалены. Теперь эти данные нам нужно вернуть на лист Excel. Нажимаем на кнопочку «Закрыть и загрузить». Выбираем пункт «Закрыть и загрузить в». И далее Excel нам предлагает выбрать, куда мы хотим вставить данные. Мы вставим данные на имеющийся лист справа от нашей таблицы. Выбираю ячейку, нажимаю на «Ок» и нажимаю «Загрузить». Смотрите, дубликаты удалены, но у нас получилось на одну строку больше, чем в предыдущем варианте. Разберемся, в чем же дело. Яблоки «Новый урожай» остались в результирующей таблице. Дело в том, что Power Query учитывает регистр, поэтому обе эти записи остались. Давайте скорректируем запрос так, чтобы правильно удалить дубликаты. Возвращаемся к нашему запросу. Справа в панели запроса можно 2 раза щелкнуть и открыть запрос. Справа в панели Power Query вы можете увидеть примененные шаги. Сначала мы загрузили источник, потом изменили тип и потом удалили дубликаты. Но до удаления дубликатов нам нужно привести данные к нижнему регистру. Давайте выберем пункт «Изменить тип», и Power Query сделал шаг назад и вернул дубликаты на место. И на этом шаге мы должны преобразовать столбец «Товар» к нижнему регистру. Нажимаем на заголовки столбца, выбираем вариант преобразования и первый вариант «Нижний регистр».
Вы действительно хотите вставить шаг? Мы вставляем шаг между двумя другими. Вставить. Теперь, если мы посмотрим на примененные шаги, то сначала идет изменение типа, потом текст преобразуется в нижний регистр, а потом удаляются дубликаты. Что нам и нужно. Когда мы выбираем пункт удаления дубликатов в примененных шагах, мы видим, как две строчки из таблицы исчезли. Теперь нажимаем «Закрыть и загрузить». Мы видим результат, дубликаты исчезли. Давайте в полной мере насладимся преимуществами этого способа. Смотрите, добавим новую строку в нашу таблицу. Я скопирую предыдущую строчку и изменю какие-либо данные. То есть сделаю строчку не дубликатом. Теперь щелкаем на любую ячейку нашей результирующей таблицы, нажимаем правой кнопкой мыши, и здесь есть пункт «Обновить». Выбираем его и видим, что строка, которую мы добавили в исходную таблицу, также появилась и в этой таблице. А теперь добавим несколько дублирующих строчек в исходную таблицу. Я копирую строчку и добавлю, например, 5 строк. Одинаковых строк. Что же будет? Обновляю результат и вижу, что запрос понял, что это дублирующиеся строки и не добавил в итоговую таблицу. Это удобный способ удаления дубликатов, особенно в том случае, если исходная таблица меняется и вам каждый раз нужно достать из нее уникальные данные. И последний, самый удобный способ, но он доступен в самых свежих версиях Excel, начиная с 2019 года. Эта специальная функция называется unique, по-английски unique. Основным и первым параметром является диапазон с исходной таблицей. Выбираем ячейку, где будут данные с результатом, нажимаем «Равно», нажимаем unique и выбираем нашу таблицу с данными. Все просто. Я указал диапазон с исходной таблицей и получил обновляемый результат. Здесь также, если мы будем добавлять строки или удалять какие-то строки, то результат будет автоматически пересчитан. Не нужно даже будет нажимать на кнопочку «Обновить». В последних версиях Excel много интересных функций. Например, к этой функции можно добавить еще функцию sort, и она автоматически отсортирует таблицу. Я вас научил удалять дубликаты из таблицы. Выбирайте способ под ваши задачи. С вами был Шлычков Константин. Подписывайтесь на мой канал, тут много интересного про Excel.